Еще раз добрый вечер. Абхазское телевидение продолжает прямые эфиры. Теледебаты между кандидатами в депутаты парламента Абхазии. Последовательность и день выхода в эфир определила Центральная избирательная комиссия методом жеребьевки. Сегодня у нас в студии кандидаты в депутаты от 6-го Центрального округа. Алхас Утарович Асланзе, Дмитрий Капитонович Амичба, Ираст Рамзанович Агумава, Рауль Валерьевич Лолуа, Дмитрий Александрович Маршане, Константин Андреевич Тужба. Здравствуйте. Спасибо большое, что вы сегодня все пришли к нам в студию. Очень приятно видеть, что все кандидаты от этого округа приняли активное участие. Перед тем, как мы перейдем к основной части, хочу вас ознакомить с существующими, уже сложившимися правилами прямого эфира. В первой части это приветствие, будет озвучена ваша биография, затем вам будет предоставлено время для того, чтобы вы рассказали вкратце о себе, о своей программе. Затем будет основная часть, где будут предоставлены все вопросы. Вопросы, которые вот в этом ящичке находятся. Здесь все вопросы проверила Центральная избирательная комиссия. Затем будут вопросы от телезрителей, также вопросы друг другу. Естественно, очень надеемся, что вы примете активное участие именно в этом блоке. И затем, заключительная часть, вы можете обратиться к своим избирателям. Начнем. Сейчас будет предоставлена биография Алхаса Утаровича Асланзе. Асланзе Алхас Утарович родился 28 февраля 1981 года в городе Сухум. В 1987 году поступил в Абхазскую среднюю школу номер 10. В 1998 году окончил среднюю школу номер 2 в городе Сочи. С 1998 по 2003 годы учился в сочинском филиале Современного гуманитарного университета по специальности юриспруденция. С 2003 года по 2009 год работал юрисконсультом в различных коммерческих организациях города Сочи. С 2009 по 2013 годы работал юрист-консультом в организации «Человек будущего». С 2012 по 2017 годы был помощником депутата Народного собрания парламента Республики Абхазия Ахребжане. С 2017 года по настоящее время оказывает юридическую помощь на контрактной основе разным коммерческим организациям. Все это время оказывал бесплатные юридические консультации малоимущим и социально незащищенным гражданам. Активно занимался общественно-политической деятельностью. Холост. Сейчас вам будет предоставлено эфирное время. Вы сможете рассказать вкратце о себе, о своей программе. Таймер будет установлен на экране. Вы также можете следить за ним. Как только вы начнете, таймер будет включен. Здравствуйте, дорогие телезрители, избиратели. Новый созыв парламента, отбор которого сегодня идет, это созыв, перед которым будут стоять большие задачи, большие вызовы. Мы стоим на той грани, после которой мы должны провести определенный ряд реформ, без которых наше государство не приобретет современный вид. Вокруг все меняется, все государства идут в ногу со временем. Наш стратегический партнер изменил свой основной закон, меняет конституцию, меняет управление. Наша сегодняшняя система, она не соответствует современным критериям. И еще перед парламентом стоит большой корпус задач в плане права. Это много различных законов, например, касаемые финансовой дисциплины, касаемые социальной справедливости, касаемые борьбы с коррупцией, касаемые вообще всей политической системы. Многие вопросы мы можем решить в самом парламенте, и мы уже должны перейти на цивилизованные формы общения, на цивилизованные рельсы политики, и поэтому мы должны внутри парламента решать эти вопросы. Тут у нас все подготовленные люди, и кого бы мы ни выбрали, я надеюсь, что выбор будет правильный, и все эти задачи, о которых мы дальше тоже поговорим, они будут выполнены в новом созыве парламента. Главные вопросы – это финансовая дисциплина и укрепление, борьба с коррупцией, естественно, защита национальных интересов, защита
прав простых граждан. И Ну, у вас будет еще время высказать свою позицию. Дальше биография будет предоставлена Дмитрия Капитоновича. Амичба Дмитрий Капитонович родился 30 мая 1975 года в городе Сухум. Выпускник 10-й Сухумской средней школы. С 1993 по 1997 годы учился в Международном институте экономики и права в городе Москва, юридический факультет. С 1997 по 1998 годы служил в Вооруженных силах Республики Абхазия. В 1999 году назначен стажером на должность помощника прокурора Ачимчирского района. В 2000 году назначен на должность прокурора Управления общего надзора Генеральной прокуратуры Республики Абхазия. В 2010 году назначен на должность заместителя начальника Управления общего надзора Генеральной прокуратуры Республики Абхазия. В 2012 году прошел курсы повышения квалификации в Санкт-Петербургском юридическом институте Академии Генеральной прокуратуры Российской Федерации. В 2014 году прошел курсы повышения квалификации в Институте повышения квалификации руководящих кадров Академии Генеральной прокуратуры Российской Федерации в городе Москва. В 2014 году присвоен очередной классный чин старший советник юстиции. В 2016 году назначен на должность заместителя начальника управления по надзору за исполнением законодательства Республики Абхазия, начальника отдела по надзору за исполнением бюджетного законодательства и законодательства в сфере экономики Генеральной прокуратуры Республики Абхазия. В 2021 году уволен по собственному желанию. Женат, отец двоих сыновей. Дмитрий Капитонович, сейчас будет вам предоставлено время. Вы можете следить за таймером, который будет установлен на экране. Как только вы начнете, таймер включится. Абзера фильма за студией Чихузиге. Хулыбзе хатрыску алховича. Обсновила рейзера. А депутат Рахсарамзыс яму языркяш из Харстаху. Бежаш Хусейн Рахана обсна прокуратура Сусура и Харак обсна Хунткара заквамцара Хлопшра Узбарташи Соуза Пыша. Аддырра схоярхуна хапсадгилат в твоя пейпса спутста и слушу за Касарстаху эйвейпшима закванква усрыдуларачу рабцарачу. Из Банзара Сарасусурачу и Бзиензана. Из Бартан Ярбан закванква и Харака Узва. И харту ауз зудулат чацепцату за программа чекадразлу и устнабзат под исапхедзоид а коррупция чагылара а медицина айхпра а царадыра авид зирашта безшвеха традиция культуры реев прохара а технология чецквар хархара а на плакмач парцхара ухабас гиртки а гуразгрой дезгу и на пызлаку изана дисказа зар так пхыклара дазнейвозер и халшу ширатшаху. Уважаемые избиратели, хотел бы рассказать вам о причинах, побудивших меня баллотироваться в парламент. Проработав более 20 лет в органах прокуратуры в сфере надзора за исполнением законодательства, мне приходилось не раз сталкиваться с несовершенными правовыми актами, законодательными пробелами. Трудно переоценить объем и степень сложности задач, которые стоят перед нашим обществом и государством. Считаю, что в их решении первостепенными должны стоять такие качества, как ответственность и профессионализм. Именно эти качества смогут переломить ситуацию, повлиять на жизнь каждого гражданина. Необходимо не сглаживать острые углы и не устраняться от рассмотрения и решения острых вопросов. Нужно приложить максимальные усилия для их решения с учетом интересов общества и государства. Приоритетными пунктами моей программы являются борьба с коррупцией, медицина, образование, языковая политика, цифровизация, поддержка субъектов малого предпринимательства. Конечно же, это не весь перечень проблемных вопросов, которые нам всем вместе придется решать. Каждая сфера жизнедеятельности государства требует пристального внимания. Благодарю за внимание, надеюсь на вашу поддержку и понимание. Спасибо большое. Сейчас нашим телезрителям будет представлена возможность ознакомиться с биографией Ираста Рамзановича. Агумава Ираст Рамзанович родился 25 января 1994 года в городе Сухум. Выпускник 14-й Сухумской средней школы. Учился в Абхазском государственном университете на историко-юридическом факультете. Менделеевский стипендиант, лучший студент года. Один из основателей молодежной организации «Молодая Абхазия». С 2007 по 2009 годы служил в рядах Вооруженных сил Республики Абхазия. С 2009 по 2011 годы аспирант Абеги имени Дермита Гулия. С 2009 по 2014 годы работал в компании «Амобайл».
С 2015 по 2020 годы заместитель председателя комитета по стандартам, потребительскому и техническому надзору. С 2015 по 2020 годы заместитель председателя комитета по стандартам, потребительскому и техническому надзору. С 2020 года по настоящее время первый заместитель председателя Государственного комитета Республики Абхазия по стандартам, потребительскому и техническому надзору. Обладатель ежегодной премии «Молодой лидер-2017». 19 апреля 2018 года защитил кандидатскую диссертацию на тему «Становление независимого абхазского государства в послевоенный период». Кандидат исторических наук. С 2020 года руководитель фонда имени Сергея Васильевича Багапш. С 2021 года президент Федерации баскетбола Республики Абхазия. Женат, отец 3 детей. У вас есть время. Приступайте. Спасибо. Хулубзе Хатырского телехопстра. Добрый вечер, уважаемые телезрители. В первую очередь хочу поздравить всех мужчин с праздником, с 23 февраля. Уважаемые сограждане, решение баллотироваться в парламент республики приняло ответственно, понимая, какие задачи сегодня стоят перед нашим государством. Накопившихся проблем во всех сферах жизнедеятельности государства огромное количество. В экономике, в социальной сфере, в энергетике и так далее. Мы можем еще десятилетиями говорить об этих проблемах. Но сегодня я абсолютно уверен в том, что для того, чтобы системно решать все эти вопросы, нам необходимо стабилизировать внутреннюю ситуацию в республике. Мы просто уже привыкли все жить в системном кризисе. Кризис сам по себе создает политическое напряжение в обществе, которое мешает, безусловно, развитию экономики, вложениям инвестиций и общему развитию нашей Абхазии. Для стабилизации внутренней обстановки считаю, что Абхазия уже давно должна была перейти к смешанной модели в форме управления, которая позволит найти баланс всей системе. Более того, для еще более серьезной внутренней стабилизации необходимо прописать важнейшие законодательные нормы и процедуры. В первую очередь распуска парламента и импичмента президента. Считаю, что эта норма позволит решать все острые государственные вопросы по закону в государственных кабинетах, как и должно быть. Только после этого можно будет говорить о системном программно-целевом подходе к решению любых государственных задач. Вот с этих вопросов я и планирую начать свою деятельность в стенах парламента в случае своего прохода. Спасибо за внимание. Спасибо большое. Дорогие телезрители, сейчас у вас будет возможность ознакомиться с биографией кандидата в депутаты Рауля Валерьевича. Лулуа Рауль Валерьевич родился 20 февраля 1976 года в городе Сухум, выпускник 17-й Сухумской средней школы, участник Отечественной войны народа Абхазии 1992-1993 годов в составе Афона и Ширского батальона. Был ранен в мартовском наступлении. В 1998 году в составе СОБРа принимал участие в операции по ликвидации грузинских вооруженных формирований в Галском районе. В 2001 году СОБР противодействовал проникновению в Центральную Абхазию грузинских террористов. В 2008 году руководил антитеррористическим центром, который совместно с российскими войсками принуждал Грузию к миру. Кавалер ордена Леона. Образование. В 2000 году окончил Сухумскую специальную школу милиции Министерства внутренних дел Республики Абхазия. В 2005 году факультет психологии Московского социально-гуманитарного института. В 2013 году Российскую академию государственной службы при президенте Российской Федерации. Трудовая биография. В 1998 году оперуполномоченный специального отряда быстрого реагирования Министерства внутренних дел Республики Абхазия. В 2003 году командир СОБРа. В 2006 году начальник антитеррористического центра. В 2009 году начальник Центра специального назначения Службы государственной безопасности Республики Абхазия. С 2014 по 2015 годы министр внутренних дел Республики Абхазия генерал-майор. В 2016 году был член Общественной палаты Республики Абхазия. С 2017 года депутат Народного собрания. В 2021 году был избран председателем Союза партий и общественных организаций. Отец 4 сыновей. Рауль Валерьевич, вам предоставлено время. Уважаемые граждане, 5 лет назад вы доверили мне представлять ваши интересы в законодательном органе нашей страны. Мои основные цели и задачи была борьба с коррупцией, укрепление безопасности нашего государства. Много удалось реализовать. Подготовленные мной проекты, законы были реализованы и они вступили в силу. Но многие до сих пор находятся в парламенте, приняты в первом чтении, находятся на рассмотрении. Моя жесткая позиция и негативное отношение к помилованию террориста Лукава
привела к противостоянию с властью. Указанные обстоятельства создали препятствия для полноценной работы депутата. Но это не остановило меня. Я и дальше продолжал получать обращения от наших граждан и реагировать на них. Характеризуя и оценивая сегодня работу нашего созыва, 6-го созыва парламента, хочу отметить, что политические разборки не дали нам полноценно реализовать стоящие перед нами задачи. И принимая решение сейчас баллотироваться, избираться в наш парламент, в новый парламент, я планирую реализовать важные для нашей страны инициативы. Это очень важно. А также содействовать установлению политической стабильности в нашем обществе, которая чрезвычайно необходима и важна для сохранения и развития нашего государства. И парламент является такой площадкой. К сожалению, время работает против нас. Мы устали от разных отношений, тратим на это время, а люди ждут от нас реальных перемен, реальных решений, решительных действий. Только борьба за власть всем уже надоела. Нам необходимо получить доверие народа, вернуть доверие народа. И я считаю, что мой политический опыт и ваше доверие нам вместе сделать удастся нашу жизнь к лучшему. И может быть это звучит немного пафосно, но и купить веру в нашу государственность. Спасибо. Спасибо большое. Следующая биография Дмитрия Александровича. Маршаня Дмитрий Александрович родился 24 января 1989 года в городе Сухум. Выпускник Горской средней школы номер 10. С 2006 по 2011 годы учился в Российском государственном торгово-экономическом университете города Москва. Факультет мировая экономика, специальность экономист. С 2012 по 2014 годы работал в администрации города Сухум в управлении экономики и прогнозирования в должности главного специалиста. С 2014 по 2020 годы студент АГУ, заочное отделение исторического факультета. С 2014 года по 2015 годы работал помощником премьер-министра Республики Абхазия. В 2015 году помощник депутата Народного собрания парламента Республики Абхазия. В 2016 году избран депутатом Сухумского городского собрания. С 2020 по 2021 год председатель Сухумского городского собрания. Холост. Дмитрий Александрович, можете приступать, у вас есть эфирное время, таймер будет установлен на экране. В первую очередь, используя случай, хочу поздравить присутствующего здесь генерал-майора в лице генерал-майора Рауля Валерьевича Лолова всех с Днем Защитника Отечества. Мы стоим на пороге очередных парламентских выборов. Выборы сегодня проходят в нашей стране в сложных общественно-политических условиях. Много слышим, знаем о том, какие проблемы существуют в государстве. Непосредственно участвуя в жизни города и района, проработав в структуре местного управления в качестве депутата, а затем представителя Сухумского городского собрания, мною были выявлены основные направления государственной политики и требующие оптимизации. Действующая система государственного управления неэффективна и непрозрачна. У общественности нет возможности оценки деятельности государственных институтов, а единственным способом выражения недовольства является проведение митингов. Вся система государственного устройства слишком бюрократизирована, что усложняет гражданам любое взаимодействие с органами власти. Проблемы, с которыми сталкиваются жители нашего округа, во многом созвучны с теми проблемами, которые возникают у людей по всей стране. Я считаю, что в рамках сложившейся системы выйти из кризиса невозможно. Необходим новый социально-экономический и политический курс. Есть такое заблуждение, якобы мы не состоялись, якобы мы сами себя содержать не можем. Наша история доказывает обратно. Были взлеты и падения, но мы смогли сохранить свою культуру, свою самобытность. Климатически мы уникально расположены. Абхазия может стать центром экотуризма. Развитие натурального сельского хозяйства сделает нас вполне самодостаточными. К сожалению, в новейшей истории в силу внутренних и внешних факторов мы так и не смогли сделать рывок вперед. Принятые или не принятые вовремя решения за весь послевоенный период привели нас к сегодняшней ситуации. Спасибо большое. Следующая биография Константина Андреевича.
Тужба Константин Андреевич родился 10 марта 1954 года в селе Илори Ачимчирского района. В 1972 году окончил Ачимчирскую среднюю школу номер 2. В 1977 году окончил Ленинградский финансово-экономический институт, специальность экономист. В 1987 году окончил Тбилисский политехнический институт по специальности инженер-механик. С 1977 по 1980 годы работал главным бухгалтером горно-обогатительного комбината Алдан-Слюда, город Алдан, Якутская АССР. С 1980 по 1992 годы заместитель директора Сухумского судоремонтного завода. С 1992 по 1993 годы финансовый директор авиакомпании AGT, город Москва. С 1993 года по 1995 годы занимался коммерческой деятельностью. С 1995 по 1997 годы министр экономики Республики Абхазия. С 1997 по 2001 годы начальник аппарата Кабинета министров Республики Абхазия. С 2001 по 2003 годы министр экономики Республики Абхазия. С 2003 по 2004 годы первый заместитель министра экономики Республики Абхазия. С 2004 по 2007 годы начальник финансового управления администрации города Сухум. С 2007 по настоящее время директор Сухумской шахматной школы, президент Федерации шахмат Абхазии, женат, отец 2 дочерей, награжден орденом Ахдзапша 3-й степени. Константин Андреевич, вам предоставлено время. С первых дней после окончания войны я на государственной службе в правительстве Абхазии. Дважды был министром экономики, работал в команде Владислава Григорьевича Арзамба. Этим очень горжусь, основателя нашего государства, лидера нашего государства. Наша цель – построение независимого, суверенного государства. Гарантом нашей безопасности выступает Россия, мощная мировая держава. Вместе с тем у нашего населения проблемы, что низкая заработная плата, низкие доходы, низкие пенсии, пособия маленькие. Для этого, чтобы исправить это положение, нужно выстроить устойчивую, быстро развивающуюся экономику. Для этого у нас есть все условия. Работа экономики должна быть направлена на увеличение доходов населения, создание больших рабочих мест, привлечение инвестиций. Хочу обратить внимание на социальное положение наших граждан, особенно ветеранов, инвалидов войны, семей погибших. В парламенте в первую очередь хочу инициировать такой социальный вопрос, как привязка, законодательная привязка прожиточного минимума с потребительской корзиной. А законодательно хочу закрепить общественное обсуждение и общественную экспертизу законов и нормативных актов, затрагивающих жизненные интересы нашего населения. У меня осталось 6 секунд, и с вашего разрешения я хочу приветствовать своих мучек. Мы тоже им привет передаем. Спасибо большое. С вашего позволения, кандидаты, мы сейчас перейдем к активной части прямого эфира. Я думаю, Алхас Утарович вас не затруднит мне помочь и достать буквально вот 3 вопроса из ящика. Любые. Хочу напомнить, что все вопросы проверяла Центральная избирательная комиссия. Так, сейчас я вам вкратце расскажу о правилах. У нас 3 вопроса. Я сразу зачитываю 3. По часовой стрелке будете отвечать на все 3, если успеете. Время будет установлено на таймере. За это время, если вы успеваете ответить на все 3, у вас будет возможность достать еще 1 вопрос и, в принципе, продолжить беседу. Ну, Алхас Утарович, вам повезло. Начинаем с вас. Внешняя политика. Какой она должна быть с учетом мировых событий в последнее время? Какие площадки необходимо использовать? Вопрос демографии. Ваше видение демографической политики. Как вы относитесь к вопросу декларирования доходов чиновников? Какие вы методы можете предложить в борьбе с коррупцией? Вы можете начать с любого вопроса.
Ну, я тогда начну. Как только вы начнете, таймер появится на экране, и ваше время начнется. Я тогда начну с декларации доходов и борьбы с коррупцией. Ну, в этом плане надо всегда смотреть мировой опыт тех стран, которые смогли этот вопрос каким-то образом решить. Декларация доходов чиновников, этот закон уже принят, но до конца он еще не работает, потому что у нас нет такой практики декларирования доходов. Этот закон надо сделать работоспособным и плюс перейти вообще на декларирование доходов всего населения. А борьба с коррупцией, ну, есть 3 основных фактора, при которых в стране минимизируется коррупция. Первый фактор – это, конечно же, отношение к самой коррупции, то есть моральная сторона этого вопроса. Это всегда дело плохое. Ну, любой, даже тот, кто участвует в коррупции, всегда знает, что он участвует в чем-то противозаконном. И, естественно, тут очень важна воля именно политической элиты, которая будет продвигать нулевую толерантность по отношению к коррупции. Соответственно, это встречное движение народа, который прямо заинтересован в том, чтобы коррупцию искоренить. Второй вопрос – это достаточное обеспечение чиновников, то есть люди, которые работают на госслужбе, они должны иметь достаточное обеспечение, чтобы жить достойно. Соответственно, уже сама коррупция будет иметь меньше шансов для развития, если человек будет зарабатывать достойно. И, соответственно, последнее, тоже у нас очень слабо развитое, это равенство перед законом всех и, соответственно, наказание за преступление. У нас, в принципе, несколько раз менялась власть, ни одной до конца развернутой коррупционной схемы мы не увидели. У нас в стране, в принципе, коррупционные скандалы очень редкие, потому что нету причин для этих скандалов, потому что круговая порука полностью действует. Вот эти 3 основные вопроса. Если мы сможем их решить, то, конечно же, мы сможем минимизировать коррупцию. Плюс еще 20-я статья, о которой постоянно говорят, это незаконное обогащение государственных служащих, она тоже применима. Финансовый аудит, надо принять закон о бухгалтерском учете, новый у нас советский действует. Плюс еще запустить палату аудиторов. Все это в совокупности. Но первое, конечно же, это государственная политика, направленная на искоренение, системное искоренение коррупции. Возможно, ее полностью искоренить нельзя, но минимизировать возможно. У вас еще 3 минуты и 11 секунд. Демография, внешняя политика. Демографический вопрос, конечно же, острейший вообще в истории нашей страны. У нас буквально 30 лет назад был конфликт, связанный с тем, что у нас в стране был демографический дисбаланс, и абхазов в этой стране было 17%. Мы до сих пор не можем до конца пережить все последствия этого, то есть, корень этого был в этом. Плюс, естественно, современные реалии планирования семьи, они нашу демографическую ситуацию серьезно ухудшили. Конечно же, тоже, опять же, надо брать опыт стран, все методы, которые были применимы, например, изыскивать средства на материнский капитал, надо заниматься репатриацией наших соотечественников из-за границы, у нас огромная диаспора. Все это надо делать системно, но, опять же, решать серьезные задачи в нашей ситуации, когда у нас не налажена, например, борьба с той же коррупцией, у нас нет практически финансовой дисциплины в стране, у нас постоянный политический кризис, и институты не очень развиты на данный момент, государственные, очень сложно. То есть все эти вопросы упираются в саму систему управления, в саму систему власти. Насчет внешней политики, у нас есть стратегический партнер, союзник Российская Федерация, которая нам помогает
у нас есть договор, по которому мы координируем нашу внешнюю политику с Российской Федерацией. Естественно, мы должны находиться в тесном сотрудничестве и союзе с Российской Федерацией. Ну, площадки надо использовать любые, где нас готовы принимать равноправными, где нас готовы слышать наш голос. Мы все это должны использовать максимально. Потому что, мы видим мир, сегодня у нас какие события происходят в мире. И очень осложняются, все окна закрываются, мир потихоньку закрывается друг от друга. Но надо использовать, в том числе диаспору, это большой ресурс. И в плане внешней политики мы должны все это использовать. А Российская Федерация, она мощное государство, и ее покровительство, можно так назвать, мы маленькая страна. И мы должны с помощью Российской Федерации добиваться каких-то результатов. Большое количество симпатизантов и союзников у нас по всему миру. Мы должны общаться со всеми абсолютно. И в этом плане тоже, да, я уже говорил, диаспору, очень много успешных стран, которые напрямую используют диаспору для этих целей. Мы тоже должны взять этот опыт на вооружение и использовать диаспору. И мы можем добиться успехов. Главное – системная работа и налаживание наших внутренних, в первую очередь, процессов, которые, мы сами видим, не в очень хорошем состоянии. Спасибо. Вложились. Дмитрий Капитонович, я могу вам зачитать все 3 вопроса, если вы хотите. Я помню. То, что касается внешней политики, я думаю, вряд ли у кого-то будут разночтения. Мы все, наверное, помним о базовых соглашениях с Российской Федерацией, о том, как это все происходило и в 2008 году, и в последующие годы. Принципиальная позиция это такая, что на основе этих базовых соглашений нужно проводить политику, естественно, взаимовыгодного сотрудничества с Российской Федерацией. Мы очень за последнее время и все предыдущие годы мы видим тесное взаимодействие в плане и военного сотрудничества, где определенные обременения с нашего государства сняты по охране нашей территории. Естественно, сегодняшние мировые процессы, которые происходят, и в какой ситуации сегодня находится Российская Федерация, Республика Абхазия тоже должна не оставаться в стороне и поддерживать своего стратегического союзника, помня о том, что в трудные годы она оказывала нам максимальную помощь. Это то, что, естественно, площадки, когда говорим о площадках, это мы слышим только женевские дискуссии, к сожалению, которые в силу ряда объективных причин не приносят нам каких-то результатов в продвижении нашей позиции на международной арене. Естественно, нужно использовать и разные направления. Это и культурный пласт, это и спортивные мероприятия и так далее, максимально. Медийное пространство, которое, социальные сети, все эти вещи, которые можно сегодня использовать, не выходя из дома. Очень приятно было смотреть, когда на площадке парламента Италии рассматривался, презентовался вопрос. Так это надо было, на мой взгляд, делать еще вчера, и такая работа должна вести на постоянной основе. Тут совершенно верно подчеркнули вопросы диаспоры. Конечно же, надо задействовать все эти механизмы, нужно реанимировать, я считаю, эти процессы. Есть и успешные моменты, есть недочеты и упущения с нашей стороны. Тоже к этому надо относиться внимательно и ревностно, потому что это большая часть населения, которая находится на территории иных стран. И влияние, которое они могут определенным образом оказывать, это тоже надо использовать. Пожалуй, перейду я к вопросам демографии. Это комплекс вопросов, невозможно его разделить. Давайте мы с демографией поступим именно таким способом, и у нас население разрастется, и мы будем жить счастливо и долго. Нет, это огромный комплекс работ, и прежде всего, на мой взгляд, это вопросы социального характера.
У нас, мы знаем, огромное количество семей, нуждающихся в жилье. Мы не можем сегодня их обеспечить. У нас слабая экономическая составляющая. К сожалению, так повелось, вот, в силу того, что наблюдал там, за определенными процессами, когда по долгу своей службы есть такая закономерность, что от экономического состояния страны, наверное, не только мы такие, да, зависимо есть, улучшается и рождаемость, демографическая составляющая. Мы пробовали поправить свою демографию с помощью наших репатриантов. У нас, к сожалению, это не получилось. Мы видим слабую работу, порой мы наблюдали и отток. Поэтому здесь очень тщательно и взвешенно нужно подходить к вопросам и составления программы, и введение очень аккуратной такой линии политики государства с включением всех механизмов, и социальных, и мотивационных, всех абсолютно. То, что касается декларирования, да, это, можно сказать, моя профессиональная тема. Одной лишь статьей 20 Конвенции мы не обойдемся. Есть ряд законодательных актов, которые, я считаю, жизненно необходимо их принимать. Это закон о государственной службе. Уже оскомину набило. Мы все слышим каждый раз уже на протяжении, и кстати, инициатором такого законодательного акта еще в 2011 году мы готовили проект, я говорю мы, но Генеральная прокуратура направляла в парламент, но вот, к сожалению, по настоящее время этот закон не сдвинулся с места. Он необходим, он является регулятором отношений госчиновников со всеми вытекающими отсюда последствиями. И квалификационные требования там заложены, то, что немаловажно. Плюс к этому я хотел бы добавить о необходимости закона, реанимировать нужно закон о госзакупках. Он у нас в 1994 году принят, но, к сожалению, по настоящее время он вот в таком усеченном виде существует. Там и заложены очень серьезные, можно заложить механизмы, которые будут помогать государству в выявлении каких-то пресечений коррупционных каких-то составляющих. Спасибо Ну, большое. можно много говорить об этом до бесконечности, конечно. К сожалению, формат время. такой. Да. Могу зачитать вопросы. Все вопросы ясны. Значит, что касается первого вопроса внешней политики нашего государства, то мы все прекрасно понимаем и знаем, что после того, как Российская Федерация признала независимость Абхазии и Южной Осетии в 2008 году, сложились вообще абсолютно новые реалии в Закавказье. Мы знаем, что в Закавказье есть признанные государства, это Азербайджан, Армения и Грузия, частично признаны Абхазия и Южная Осетия и Нагорный Карабах. Сегодня мы видим, что происходит в мире, не только в Закавказье, какие тут процессы. Мы сегодня видим, что происходит на Донбассе. И пласт этих проблем геополитических, он будет только нарастать. Это очевидно. Значит, после того, как Россия признала нас, снялась самая большая, значит, проблема. Это проблема безопасности нашей республики. После того, как пограничники стали на Ингуре. И, конечно же, второй немаловажный момент – это признание Абхазии придало импульс социально-экономическому развитию. Дальше мы знаем, что были подписаны два важнейших фундаментальных соглашения. Это от 17 сентября 2008 года и потом уже в ноябре 2014 года, на основании которых начался процесс гармонизации законодательства. Я считаю, что у нас другого в принципе сегодня пути нет, как наращивание взаимоотношений с Российской Федерацией. Но вместе с тем необходимо очертить тут круг, значит, красных линий для Абхазии, для того, чтобы внятно объяснить нашим партнерам, где наши позиции и по каким вопросам мы должны дальше выстраивать взаимоотношения с Москвой. Что касается вопроса демографии, то это действительно один из самых
наверное, важных и ключевых вопросов, которые сегодня стоят перед республикой, хотя таких вопросов немало важных, потому что, еще раз повторю, что накопилось очень большое количество проблем. Но необходимо сделать, на мой взгляд, следующее. Во-первых, необходимо принять закон о демографической политике. Насколько мне известно, в парламенте в первом чтении принят проект этого закона. Необходимо, конечно же, еще его доработать, для того, чтобы он был принят. После чего необходимо, конечно же, нужна программа развития демографии, где должны быть прописаны свои механизмы, инструменты исполнения. Вопрос демографии, он очень непростой, потому что он увязан, как и все другие социальные вопросы, с экономикой. Это непосредственные вопросы экономики, потому что здесь в демографии стоят вопросы, значит, жилья, поддержка молодых семей, их трудоустройство. И в этой завязке, если посмотреть, то, конечно, все упирается в экономическую составляющую. Это абсолютно понятно всем. Здесь нужен государственный системный подход, чтобы решить именно вот эту проблему. Значит, что касается третьего вопроса, вопроса декларирования, вопроса коррупции, то, конечно же, здесь тоже необходима системная государственная работа в этом отношении. Здесь необходимо, значит, определенный комплекс мер нужен. Это я сейчас говорю правоохранительных мер для того, чтобы была неотвратимость наказания людей, которые совершают коррупцию в стране. Я вот, когда был вопрос о декларировании доходов, в 20 статье поднимался этот вопрос, и в итоге был принят, насколько мне известно, год назад. Конечно, на мой взгляд, есть некоторые вещи, где данный вопрос, значит, недоработан. Я имею в виду вот эта статья. Но я, конечно же, был за то, чтобы государственные служащие в обязательном порядке декларировали свои доходы и расходы. Это нужно сделать для того, чтобы многие коррупциогенные вот эти вот факторы снять, в том числе и вот этой статьей 20, которую уже выше упомянул. Конечно же, в этой связи необходимо еще и вывести экономику из тени. Это весь комплекс мер. Необходима финансовая дисциплина. То есть здесь должна быть четкая, внятная и однозначная государственная политика в отношении, значит, вопросов коррупции. Спасибо. У вас еще минута. Ну, потом, может, другой вопрос какой-то проговорю. Хорошо. Рауль Валерьевич, с какого вопроса начнете? Хотите, зачитаю все 3 вопроса? Нет, зачитывать не нужно. Я начну вопроса с коррупции, потому что считаю этот вопрос один из самых главных и важных. Расскажу о практике, коротко, той, которая сложилась у нас в парламенте, и какие законодательные нормы мы приняли, какие акты мы приняли. Значит, в течение последних 3 лет пакет документов коррупционной направленности рассматривался в парламенте. Вот. И в итоге мы приняли, значит, закон, который обязывает декларировать свои доходы государственным служащим. Но теперь нам надо пойти дальше. Нам нужно теперь дополнить этот закон, и все расходы, которые чиновник свои совершает в течение определенного времени, тоже должны быть отражены в его декларации. Это обязательный такой шаг, который нам необходим. Дальше. У нас в парламенте есть такой орган, контрольная палата. Этот орган, который собирает материалы, который предоставляет нам материалы, свои отчеты предоставляет, где отражают, значит, все коррупционные составляющие, неэффективное расходование финансовых средств, значит, укрывательство каких-то средств, в том числе тоже. Вот этих материалов было очень много, практически по каждому ведомству. Лично я несколько раз приносил в Генеральную прокуратуру несколько таких вот материалов, крупных, достаточно серьезных, по нескольким ведомствам, и требовал от Генеральной прокуратуры принять по ним решение. К сожалению, решения принято не было. Вот. И это все осталось также на бумаге. Генеральная прокуратура нам отписывается часто, что нарушений не обнаружено. Надеюсь, что все-таки эта практика будет изменена,
А мы видим сейчас, что есть люди, которые понесли реальные наказания, уголовные дела были переданы в суд, люди осуждены. Вот это главное, то, что нужно нам сделать, когда мы говорим о борьбе с коррупцией. Другие все остальные какие-то предложения, там, законодательные акты, они необходимы, они нужны, их нужно дорабатывать, но самое главное – это неотвратимость наказания. Человек, который совершил такое преступление, должен быть обнародован. Наша страна должна знать, кто это такой. Наша страна и народ понимать, кто это такой. И не воспринимать этих людей как своих граждан. Потому что коррупция, как известно, пожирает и наш бюджет, и все ресурсы наши, которые у нас есть. Это ключевые вещи. Без этого не будет у нас движения вперед. В том числе в парламенте много было заседаний нашего комитета по обороне и безопасности, где мы рассматривали эти вопросы, ставили эти вопросы. Тяжело они проходили. Приглашали руководителей прокуратуры и требовали от них такого вот решения, потому что материалы есть у контрольной палаты. Вот это очень важно. Мы можем, конечно, создать сегодня антикоррупционный комитет, ну, модное такое название, ну, а наполнить его содержанием должны люди, и воля обязательно нужна. Вот надо разделить исполнительную власть, это их непосредственная задача. Наверное, будем рекомендовать, наверное, будем выходить с таким предложением, все-таки создать антикоррупционный комитет, привести туда людей честных, порядочных, принципиальных людей, ну и, конечно, парламент должен помочь в этом плане. Максимально оказать содействие. Если, например, недостаточно каких-то законодательных материалов, мы, конечно, обязательно должны поддержать такую инициативу. Но мы тоже совместно с исполнительной властью должны видеть движение вперед. Совместно с Генеральной прокуратурой должны видеть движение вперед. Вот только тогда мы можем, по крайней мере, хоть как-то с этим справиться. Еще раз повторяю, это важно очень. Люди должны быть обозначены и обнародованы. Они не должны быть рукоположены в нашей стране. Неотвратимость наказания должна быть. Вот тогда все остальное у нас, я думаю, пойдет более не менее в таком вот законном русле. Значит, следующий вопрос, вопрос демографии. Очень важный вопрос, потому что мы знаем, что количество у нас, разница, смертность, рождаемость невысока. Я изучал документы примерно 60-х, 70-х годов Советской Абхазии. Тогда естественный прирост был под 12-13%. То есть это высокие показатели, это хорошие были показатели. Нам нужно решить вопрос со здравоохранением. Вы знаете, какого количества людей у нас умирает от сердечно-сосудистых заболеваний? Ну, почти 1500 человек. У нас нету ни одного кардиоцентра нашей страны. Это вопрос о приоритетах, когда мы говорим о здравоохранении. Конечно же, экономика должна быть сильна. Мы должны выдавать кредиты молодым семьям на покупку квартиры. Но для этого экономика должна заработать. Мы должны защищать каждого инвестора, который сюда приезжает. Мы должны обеспечивать ему безопасность. Мы должны обеспечить гарантии, в том числе государственные гарантии, обеспечить для того, чтобы инвестиции здесь были защищены на государственном уровне. Это тоже очень важно. Вот тогда у нас появятся возможности в бюджете, появятся возможности при рассмотрении этого бюджета и выделения средств на демографию, на поддержку молодым семьям, молодым людям. Значит, последний вопрос. Я его так хочу сказать. Понятно, наши отношения с Российской Федерацией. Мы не пересматриваем наши отношения. Наоборот, их нужно улучшать, укреплять и максимально развивать. Но у нас есть и другая сторона. Это Грузия. Страна, которая ни в какую не подписывает с нами мирный договор. Страна, которая отказывается дать нам гарантии о возобновлении войны. Страна, которая, значит, до сих пор в этой стране законы действуют об оккупированных территориях. Вот наша внешняя политика. Наша внешняя политика должна ориентироваться на те страны, которые к нам относятся, которые нас поддерживают, такие как Сирия, вот, и так далее. Секунду, да, это важные просто моменты. У всех время одинаковое, поэтому я, к сожалению, не могу это должна передать. Мои коллеги меня поймут. Вот вы поймете, другие эфиры секунду, не поймут. пожалуйста. Завершите, пожалуйста, Секунду. и мы перейдем к следующему Поэтому этапу. вот это очень важно. Так что наша внешняя политика должна быть направлена и работать с теми странами, которые нас воспринимают. Спасибо большое. Я могу зачитать все три вопроса. Прежде всего хочу начать с демографии. Да? Демография включает в себя несколько факторов.
Прежде всего это здравоохранение. Качественная система здравоохранения, которая будет улучшать жизнь наших граждан, которая будет направлена на здоровье наших граждан, это один из самых важных факторов, конечно, в демографии. Также это приобщение нашей молодежи к спорту, да. Помимо этого, любая отрасль, государственная отрасль, она не автономна. Она напрямую зависит и с экономикой, конечно, и демография тоже, конечно, зависит с экономикой. Также, можно сказать, прежде всего, один из главных факторов – это репатриация, возвращение наших соотечественников на родину. За последнее время мы много знаем, такая работа очень активная ведется. Конечно, в этом месте историческая справедливость, прежде всего в репатриации, возвращение наших репатриантов. Но прежде чем их возвращать, нужно, конечно, сделать правильный государственный подход к этому. В первую очередь нужно их адаптировать к нашей жизни здесь. Их нужно трудоустраивать, заниматься их трудоустройством. Нужно адаптировать их социально-экономической жизни. И есть опыты многих стран в этом плане. И самый, наверное, лучший опыт в области демографии – это, наверное, у Израиля, да, в этом плане. Так что, помимо, конечно, демографии, есть еще у нас, к сожалению, есть отток, миграционный отток. Это отток нашей молодежи, которая не находит здесь работу и, к сожалению, заканчивая университет. Кстати, у нас образование не связано с рынком труда, к сожалению. И очень много ребят у нас покидают нашу страну, уезжают на заработки в сопредельные страны, да. И это, конечно, очень плохо. Также один из стимулов демографии, прежде всего, это экономический стимул, да. Сегодня у нас в городе около 1900 человек стоят в очереди за жильем. И это тоже, конечно, напрямую влияет на демографию. Можно в этой сфере придумать и какие-то ипотечные кредиты, да, чтобы мы могли снабжать наших молодые наши семьи, снабжать квартирами и многое другое, конечно, включает много факторов, но основные эти в плане демографии. Также закон, да, закон о декларировании доходов, который мы приняли, парламент принял в июле 2021 года, но, к сожалению, он до сих пор не исполняется. Если мне не изменяет память, около 600 чиновников наших, да, не сдали декларацию о доходах, и, конечно, это очень плохо. В первую очередь, декларация о доходах и расходах, да, чиновников, она прежде всего нужна для того, чтобы наш народ знал, какие доходы у наших чиновников, чтобы все было прозрачно, чтобы все было открыто. И когда в системе у нас будет открытость и прозрачность, вопросов прежде всего к власти будет меньше у народа. И мне кажется, это очень хороший закон, но нужно его доработать и подзаконными актами. Помимо этого, можно сказать вот о борьбе с коррупцией. Да, конечно, это один из факторов по борьбе с коррупцией, конечно, но не основной. Коррупция – это болезнь многих стран, болезнь развивающихся стран. И многие рецепты давно уже придуманы в мире. Да? Ни одна страна не смогла победить коррупцию, ее можно только свести к минимуму. Есть ряд нормативных актов, законных актов, которые помогут это сделать. Прежде всего, здесь нужно использовать и мировой опыт в этом плане, да, развитых стран. Конечно, прежде всего нужно убрать всякие административные барьеры, бюрократические барьеры, сделать электронный документооборот прежде всего. Между государством и гражданином, да, должно быть меньше препятствий. Вот как Дмитрий Капитонович отметил, конечно, должна быть прозрачность во всех органах власти. Прежде всего, должны быть открытые госзакупки, открытые тендеры. И тогда вопросов, конечно, к власти будет меньше, когда мы будем знать, по каким критериям у нас происходят государственные подряды, по каким критериям происходят госзакупки. Когда это все будет открыто, когда это народ все будет видеть, и вопросов, конечно, к власти будет меньше. Помимо этого,
И вот электронный документооборот, конечно, тоже приведет. Мы должны давно уже к этому прийти, потому что мы знаем, сколько труда доставляет, да, обычному народу, когда они приходят в администрации городов, сел, получать какие-то справки, и это вот затягивается на большое количество времени. Также, конечно, если мы говорим о коррупции, прежде всего это повышение заработных плат. Нельзя требовать с человека, который получает 7-8 тысяч рублей, чтобы он на эту сумму мог прожить, чтобы он исполнял свои обязанности на эту сумму. И вот как бы в этом тоже заключено. Ну, много можно говорить на самом деле на эту тему. Проблем очень много, но есть мировые рецепты, если так можно сказать, с этой болезнью, которые помогут минимизировать все эти риски. И вот внешней политики, да, касаясь внешней политики, нужно говорить, прежде всего, нужно говорить о внутренней стабильности. Мы должны быть надежным партнером. У нас внутри государства не должно быть всяких перипетий, не должно быть никаких внутриполитических кризисов. И, конечно, прежде всего мы должны углублять наши отношения с теми странами, которые нас признали. Прежде всего это Российская Федерация, наш стратегический партнер, и ряд других стран, которые нас признали. Также мы должны искать всевозможные площадки, везде заявлять миру о себе, где нас хотят видеть, где нас готовы слышать, разговаривать со всем миром, использовать все медиапространство, которое у нас существует. И да, ну, про женевские Можете, если дискуссии, хотите, наверное, не завершить, успею. просто правила для всех одинаковые. Да, К сожалению, мне всё, приходится всё, вас проблем нет. обрывать и Всё, передавать ничего слово страшного, следующему ничего кандидату. Константин Андреевич, я могу зачитать вопросы. Нет, я знаю. Значит, закон о декларировании доходов, надо вспомнить, что был принят парламентом под нажимом общественности. Вы знаете, что там на площади Свободы собирали подписи. В принципе, это хорошее дело, но мало этого. Нужно еще, вот как сказали, значит, закон о госслужбе. И это многолетняя большая работа. И увеличение доходов тоже чиновников имеет значение, ну, реальных, как вот Дмитрий сказал, чтобы не 6-7 тысяч была зарплата у чиновников. Ну и уровень жизни тоже поднимется. Ну, во всяком случае, наше государство, наши органы в правильном направлении работают. Но это многолетняя работа все равно. То, что касается демографии, это прежде всего улучшение уровня жизни. Молодые, чтобы создавали семьи. Значит, необходимо обеспечить гарантия жилья, чтобы у них было жилье, чтобы у них нормальное здравоохранение было. Неплохо бы внедрить в Абхазии материнский капитал, который поможет семьям. Пособия на детей должны быть не по 1000 рублей, а конечно, желание, чтобы были пособия и по 15, по 20 тысяч рублей на каждого ребенка, это, конечно, очень хорошо, но экономически это мы пока не можем подкрепить. Но в любом случае, в этом плане у нас был хороший резерв, хороший, это наша диаспора зарубежная, которая могла бы сюда приехать в массовом порядке, вот, но как-то так не сложилось, и мы виноваты, или они виноваты, я не знаю, но во всяком случае пока вот реального притока населения мы не видим. Очень важная проблема, это кроме детских садов и прочих, очень важная проблема обеспечить работой молодых людей, чтобы они не выезжали за пределы нашей республики. Или мы даем образование, государство помогает, и больше половины сюда не возвращаются, потому что они видят, что здесь мизерные зарплаты, особенно по врачам. Конечно, они сюда не вернутся, они хотят там работать. И над всеми этими вопросами работают соответствующие органы, но этого недостаточно, надо больше работать. То, что касается внешней политики, я согласен, здесь высказались очень правильно, что, конечно, главный стратегический партнер – это Россия, и ни один... Все вопросы как-то решаются нормально. Россия не то что гарантирует нашу безопасность, Россия осуществляет нашу безопасность.
И в этом плане мы должны еще больше углублять стратегическую связь с Россией. Вот. Но есть и другие страны. Я здесь хочу привести, над этим работают не только государственные органы. Я вот, допустим, последняя инициатива Кантания, который провел Виталий вот этой встречи с депутатами, там, Телемост и прочее, это не как государственный орган, я насколько знаю, это была инициатива была частных людей, и они добились положительного имиджа Абхазии. Хочу еще вспомнить обязательно сказать про положительный имидж Абхазии в цивилизованном мире, так называемом. Какие большие усилия для этого приложили наши НПО, неправительственные организации. Они представляли Абхазию в положительном свете. Они зарубежные, когда им говорили, что в Абхазии живут одни террористы и прочее, и когда они знакомились с программами наших патриотичных неправительственных организаций, они меняли отношение к Абхазии в положительную сторону. У вас еще 1,5 минуты. Нет, спасибо. Тогда предлагаю перейти к следующему этапу. Сейчас у вас есть возможность задать вопросы друг другу. Очень надеюсь, что вы примете активное участие, и нам не придется вытаскивать вопросы из ящика. Предлагаю друг другу задать вопросы. У вас будет таймер, и сможете регулировать свое время. Я могу задать. Давайте. Одному кандидату, потом встречный вопрос может поступить к вам. И я прям очень надеюсь, что вы примете активное участие, потому что 6-й округ центральный, вы пришли все. Я думаю, вся столица сейчас за вами просто наблюдает. Теперь я был последним, теперь можно я буду первым. Приступайте, кому вы адресовываете свой вопрос. Я вопрос Валерий Лоло. Что можно сделать правоохранительным органам еще лучше, эффективнее, чтобы улучшить свою работу? Рауль Валерьевич, таймер на ваш ответ будет установлен на экран. А сколько время дается? Сейчас мы на таймере увидим. Посмотрите, не знаете сами. Значит, это моя профессиональная деятельность. Всю свою сознательную жизнь я именно этим и занимался. Вот. Что нужно? Проявлять принципиальность, продолжать работать, провести реформу. Реформу, о которой мы говорим, правоохранительную реформу. Никак мы не начнем. Создана рабочая группа при президенте, которая, скорее всего, в течение этого года уже поступит предложение в парламент, и мы начнем реализовывать те пункты, которые мы обсуждаем. Я тоже вхожу в эту рабочую группу. Значит, мы разбиваем на 3 этапа. Первый этап – это криминальная милиция. Второй этап – это работа по линии ГАИ. Вот. Ну и, конечно, все, что связано со следствием. Вот эти все блоки, они очень важны. Я помню работа, когда мы проводили работу в Министерстве внутренних дел, очень успешная была такая вот реформа, связанная с темой ГАИ. Мы перевели ГАИ, совместили их с патрульной милицией, и наш город Сухум, был поделен на блоки, на квадраты. В каждом блоке находилась машина, которая патрулировала и занималась обеспечением безопасности в своем районе. Примерно было до 15 машин в сутки. Постоянно город был под контролем. Очень хорошая была реакция, хороший был очень эффект. Нам и дальше надо было, конечно, принимать и развивать это направление, но, к сожалению, пока в законодательном плане мы это закрепить не смогли. Но в этих предложениях, которые сейчас обсуждаются у нас в этой рабочей группе, такие предложения есть. Вот. Потом очень важно все-таки определить, милиция – это общественная безопасность. Вот это ключевые вещи. И все то, что связано с общественной безопасностью, и должно выполнять МВД. Такое управление, как следственные органы, они все-таки это больше и ближе к прокуратуре. И, скорее всего, они будут выведены, останутся только
первичный сбор информации, материалов, а тяжкие, особо тяжкие преступления, коррупционная составляющая и направленность, экономическая составляющая, они будут переданы прокуратуре, и они должны будут этим заниматься. Есть такое предложение, чтобы создать отдельно следственный комитет. Но мне кажется, что не стоит нагружать, не стоит дополнительно создавать ведомство. Все-таки в органе прокуратуры, где и надзор, и одновременно и сразу у нас будет вести следствие по тяжким, особо тяжким преступлениям, это будет правильно. В милиции надо оставить только общественную безопасность. Это ключевые вещи. Тогда уже не будет значит, дублирования разных и проблем внутри самого такого значит, ведомства. Это ну, вот такие вот моменты. Ну еще раз, важно, чтобы сотрудники милиции честно исполняли свою работу. Опять же, я повторяю, какие бы ни приняли бы мы реформы, какие бы мы ни приняли решения, важно, чтобы они честно работали. Мы добились в парламенте, в том числе тоже подписали соглашение, где увеличили заработную плату. Ну, неплохо, конечно, не так, как хотелось бы, но динамика это остается. Заработную плату сотрудникам Министерства внутренних дел. Практически всем службам и управлениям. Это ну, вот, существенно повлияло. Вот. И теперь уже можно делать хороший выбор, определять сотрудников, которые готовы работать, и те, которые ну, не очень или неэффективно справляются со своими обязанностями. То есть теперь можно спрашивать. Вот это вот тоже очень важно с помощью значит, соглашения, которое мы подписали между Российской Федерацией и Республикой Абхазия. Много мер, которые нам нужно будет реализовать. Вот. И эта реформа, я думаю, даст хороший положительный эффект. Спасибо большое. Я вам предлагаю также продолжить, передать эстафету кому-нибудь из своих оппонентов, задать вопрос на любую актуальную тему. Ну вот здесь мы сейчас говорили о том, что заработная плата невысокая. Да? Я согласен, что там где-то в разных министерствах, ведомствах, и у министров в том числе заработная плата там порядка 20-25 тысяч рублей. Да, она невысокая, но ведь каждый знает, для чего он туда идет, на какую заработную плату идет. Вы А он кому-то понимает, да, что адресуете вот, вопрос? Ну я вот не знаю. Давайте кому-нибудь в вот принципе, персонально, чтобы мы уже вам да. уже задали, вы передавайте эстафету, задайте кому-нибудь из оппонентов. Давайте, может быть, прокуратуре. Вот. Да, все-таки, наверное. До сих пор ассоциируюсь. Я вот не то, что ассоциируетесь, а мне кажется, что сотрудник прокуратуры это лицо, которое представляет власть. Настолько должен быть чистый и порядочный, настолько должно в нем быть профессионализма, потому что ну, это узкая работа, узкое направление. Поэтому, конечно, Вы, наверное, мне прослушали это биографию и мою. Я уже Рауль Валерьевич, давайте пенсионер мы органов сформулируем прокуратуры. вопрос и Вашему адресуем сведению, вашему оппоненту. если вы не в курсе. Я уже не работник Я понимаю, что прокуратуры, вы да. не работаете, Но тем знаю не даже, менее. что вы не работаете. Да, К сожалению, понимаю, что вы не работаете, но дело в другом. Заработная плата. Заработная плата как мотивационный принцип, он не исключение, естественно. Не может быть такого, что да, любой чиновник должен осознавать, куда он идет. Будь то он сотрудником прокуратуры, будь то он министром, будь то он чиновником среднего звена и так далее. Мы все понимаем, в этом плане говорить даже о том, что вот сегодня сотрудники органов прокуратуры, органов милиции, внутренних дел, да, у них есть существенное повышение заработной платы. Но мы же понимаем, как быстро идут инфляционные процессы. Мы не успеваем за ними. Это тоже момент есть. Вот как совместить вопрос морали и вопрос материальных ценностей. Вот это глобальная задача. Закон, конечно. Конституция четко оговаривает, закон четко оговаривает, каждый профильные законы, как и закон о кабинете министров, как и закон о прокуратуре, как и закон о милиции и иные профильные законы, все абсолютно оговаривают эти принципы. Естественно, этих принципов нужно придерживаться. Более того, все мы понимаем, что в каждом ведомстве есть и кодексы этики работников органов прокуратуры. И даже это не всегда мы понимаем, насколько может повлиять на моральную составляющую человека. Поэтому, когда мы говорим о
квалификационных требованиях, вот здесь, на мой взгляд, их надо усиливать. Квалификационные требования, которые вот я здесь озвучил по закону о госслужбе, он очень хорошо отражает эти требования. То есть никто не мешает нам говорить о профессиональном уровне, и никто нам не говорит, нас не ограничивает говорить о преемственности и лестнице служебной. То есть, если человек отвечает моральным, профессиональным и иным этическим принципам, то кто мешает руководителю высшего звена или руководителю ведомства продвигать его по служебной лестнице? То есть здесь вот этот мотивационный элемент существует и проявляется. Вот эту линию, на мой взгляд, вот эту линию надо четко вести. Это как один из элементов, это не панацея, естественно, мы все это понимаем. Конечно же, заработная плата. Стремиться нужно к повышению заработной платы, но мы все понимаем, где взять деньги, вопрос риторический, да? Их всегда не хватает. Вот здесь вопросы включаются, комплексные вопросы. Опять-таки возвращаемся к коррупции, да? Как ее минимизировать? С помощью цифровизации, с помощью иных механизмов, с помощью карательных функций и так далее, и так далее. То есть, на мой взгляд, это комплекс мер. Это никак не одна мера, и это кнут и пряник в одной руке. Поэтому, чем меньше человеческого фактора вот в таких вещах, тем это лучше. Да? И деньги появляются с помощью цифры. Мы же знаем, о каких вещах мы можем говорить до бесконечности, когда мы кулуарно обсуждаем тот или иной объект. Это, опять-таки, человеческий фактор. Да? Но государству не стоит уповать только лишь на совесть человека. Да? Это хорошо, да? Но никак, ни в коем случае не одна из исключительных мер. Нужно говорить о комплексе мер, которые могут привести к положительному результату. И мне кажется, здесь все меры хороши для того, чтобы минимизировать вот это все. Спасибо большое. Предлагаю вам продолжить и передать вопрос кому-то из присутствующих. Вы знаете, я хотел бы, я не буду переходить как к экономисту Константину Андреевичу, но вот к Дмитрию Александровичу перейду. По поводу экономики. Мне интересны вопросы экономики, вопросы, в каком ключе мы можем развивать экономику, какие принципы мы можем декларировать, что побудит, какие элементы ключевые могут побудить экономику сдвинуть с места. То есть я сейчас понимаю, что это большой пласт вопросов, но хотя бы каким-то, для того, чтобы наши избиратели имели понимание о том, что мы планируем делать. Спасибо за вопрос. В первую очередь, экономика, она неразрывна, да, с другими отраслями жизнедеятельности государства находит, и с той же демографией, которую мы обсуждали, и борьбой с коррупцией. И вообще организм государства, он связан, да, между собой. И прежде всего экономика включает все эти факторы. Да. На сегодняшний момент у нас есть какой-то небольшой экономический рост в стране. Но он растворяется, к сожалению, в инфляции, растворяется в курсе доллара. И есть, во-первых, нужно начинать с того, что государство должно разработать политику экономическую, да. К сожалению, мы давно уже ушли от советской системы, но и к рынку до сих пор мы не перешли. И, на мой взгляд, государство должно быть регулятором экономики, в первую очередь, а не участником. Сегодня, к сожалению, у нас происходит так, что многие государственные предприятия на сегодняшний день они неэффективны, они нерентабельны. И, к сожалению, нужно избавляться, да, от них, как от балласта, потому что экономика, она предусматривает, должна быть конкурентная среда в экономике. И государство должно, прежде всего, создавать конкуренцию справедливую, честную, понятную. Мы много говорим об инвестициях, там, о привлечении инвестициях, но прежде всего у нас есть скрытые внутренние резервы.
в стране. И прежде всего с помощью правильного администрирования, правильной налоговой системы. Эти деньги все можно изымать. Когда сегодня у нас люди, да, скрывают какие-то свои доходы, у нас очень много финансовых средств находится в тени. Нужно разработать такие правила игры, чтобы невыгодно было скрывать свои финансы, чтобы все открыто показывали свой доход, свой расход, платили налоги. И, к сожалению, помимо этого, у нас вопрос с инвестициями. Да? Но прежде чем говорить об экономике, вообще нужно сказать об инфраструктуре. У нас сегодня, к сожалению, нет инфраструктуры. Как мы можем говорить о привлечении инвестициях или развитии экономики, если у нас по 3-4 часа в день выключают свет, да, нету воды. И даже не говоря уже о иностранных инвесторах, даже наши внутренние инвесторы теряют очень много финансовых средств, да, с этими всеми процессами. И поэтому прежде всего нужно наладить систему, о чем я и говорил раньше. Это электронный документооборот. Это снятие всяких бюрократических препонов, которые у нас существуют. Это электронное правительство. Да? Вот правильно вы сказали, чем меньше препонов между государством и гражданином, тем легче взаимодействие происходит у них. Поэтому, на мой взгляд, прежде всего, и, конечно, для предпринимателей очень важно то, что они могли на свой бизнес какой-то, да, брать долгие и дешевые кредиты. К сожалению, сегодняшняя ставка, да, рефинансирования, она не предусматривает этого, к сожалению. И очень мало бизнеса, который с такой ставкой рефинансирования будет работать и будет развиваться. Над этим тоже нужно думать. Можно создать какую-то государственную, в этом плане государственную политику, да, которая будет по сниженным налоговым ставкам выдавать деньги на финансы предпринимателям. И вот когда совокупность этих всех факторов, когда мы эти все факторы, это же как мультипликативный эффект, правильно? Все это происходит. Когда какой-то один фактор срабатывает, он дает толчок и остальным факторам. Также можно сказать и за туризм, и за сельское хозяйство. Сегодня у нас сельское хозяйство, да, мы работаем по методологии прошлого века, 30-х годов. И, к сожалению, я продолжу, можно? Завершайте мысль, да, что вы могли потом задать сельское вопрос. хозяйство, да, Абхазия все равно считается исторически, да, традиционно аграрной страной. И помимо этого также и туристический бизнес, он тоже является историческим направлением бизнеса. И прежде всего нужно поднимать эти сферы в привязке с сельское хозяйство, в привязке с туристическим бизнесом, где туристический бизнес, да, у нас с геополитической ситуацией большой наплыв сегодня туристов. И прежде всего, конечно, в связке сельское хозяйство, туризм, но прежде всего нужен институциональный подход. Прежде всего, должно работать научное сообщество, которое будет вырабатывать правильные методики, адаптировать. На самом деле, вот еще хочу сказать, Давайте все мы в мире... для правила для всех одинаковые, мы не в мире, будем. секунду, просто Нет, в мире нет, все нет, уже я сейчас придумано. потребую, Да. чтобы у вас отключили микрофон. Извините. Правила для всех одинаковые, давайте не закончить будем их мысль хотел нарушать. просто. Все-таки у вас есть возможность Тем более, это задать наше вопрос. абхазское телевидение, У вас никто есть нас- возможность задать оппоненту вопрос. Не, у меня на самом деле, можно это время я как бы... Нет, нельзя, вы его Я используете, у вас не останется. всех своих коллег прекрасно знаю. Есть и мои друзья, и старшие друзья. У меня никаких вопросов нету. Ко мне будут вопросы на следующий Нет, эфир. Так хорошо, что в следующий задавайте раз могу вопрос задать. У меня следующему. вопросов нет. Давайте тогда, если у вас есть вопрос, Нету вопросов, если честно. тогда у вас Так что есть вопрос. цара халалума. Давайте, может Давайте еще один вопрос, и тогда Нет, что уже? ну, Гуляем. могу я еще один вопрос Помогайте, задать? вытаскивайте вопрос. давайте один, да? Да, один. Как вы относитесь к продаже недвижимости иностранным гражданам? Я начинаю, да? Ну, я отношусь к этому отрицательно, к продаже недвижимости иностранным гражданам. Ну, этот вопрос напрямую перекликается с демографией. Опять же, у нас, я еще раз напомню, совсем недавно был демографический дисбаланс, из-за которого у нас был кровопролитный конфликт.
И, соответственно, мы должны ни в коем случае не допустить этого опять. Сам запрет тоже был принят не просто так, на него была именно эта причина. Плюс еще один момент в этом плане. То есть, если бы разрешение на продажу недвижимости у нас было бы, например, принято 10-15 лет назад, то вы представляете, по каким ценам наши соотечественники бы продали свое жилье и свое имущество. Надо защитить своего гражданина, своих людей, простых людей. У нас реальная экономическая цена наших земель, наших ресурсов, она намного выше, чем та, которую сегодня нам могут предложить. Поэтому это тоже в этом плане очень рационально. И вот тут говорили о том, что у нас внутри рынок жилья совсем не развит, у нас очень много семей без жилья. И, естественно, к этому мы должны прийти уже, когда мы сможем насыщать сами строить какие-то здания. На сегодняшнем этапе я категорически против и продажи недвижимости, и первичной, и вторичной, в любой форме. Да, возможно, когда мы настроим все механизмы у нас в государстве, когда у нас будут четкие планы, когда у нас будет концепция развития, в рамках этой концепции на каком-то периоде, возможно, вернуться к этому вопросу. Но на данном этапе это рано, поспешно, надо все смотреть. Ну, многие говорят, что следующий парламент может столкнуться и с этим вопросом. Ну, я считаю, что нет, мы не готовы. Огромное количество правовых документов нужно принять. Надо вообще понять, чем мы владеем до конца. И реально вот после концепции, принятия концепции развития Абхазии, которая будет совокупно совмещать все, то есть это и экономика, и идеология, и все ресурсы, и культура, и язык абхазский, и демографическую ситуацию. В рамках этой концепции возможно к ней вернуться. Но на данном этапе я против и считаю, что это нельзя проводить, потому что очень много минусов. А плюсов, ну да, недвижимость, в принципе, она же один раз только продается. То есть ты один раз продал, и все, дальше там может какой-то мультипликативный эффект. Но опять же, это все надо высчитывать, и это не такая очевидная выгода. Так что я против. Ираст Рамзанович. Ну, вопрос продажи недвижимости в последнее время стал достаточно острым и горячо обсуждаемым в нашем обществе. Хочу сказать о том, что, конечно, беспокоит всех вопрос того, что если начнет продаваться недвижимость, вот, то есть иностранцы смогут здесь все скупить на территории Абхазии. Конечно, это наших людей беспокоит. Но здесь я считаю, что нам необходимо к этому вопросу подойти следующим образом. Можно будет вопрос недвижимости и гражданства разделить. Всех смущает вопрос того, что человек, когда приобретет недвижимость на территории Абхазии, он в течение, условно говоря, тех же 10 лет проживания на этой территории сможет получать гражданство. И потом уже пользоваться теми правами, которыми пользуются обычные граждане Абхазии. Вот это ключевой момент. Если мы определим этот вопрос на законодательном уровне, процедуру того, что разделить, значит, гражданство и недвижимость, я думаю, дальше можно будет выстраивать в этом отношении определенную политику. Есть еще вопрос, как здесь выше упомянули, первичного и вторичного жилья. Это тоже важный момент, потому что мы все прекрасно понимаем, что в послевоенное время мы живем в том жилье, это вторичное жилье, так скажем, да, которое, на мой взгляд, категорически вообще продавать нельзя. Этот вопрос для меня лично он закрыт абсолютно. Что касается первичного жилья, да, то есть здесь необходимо, конечно же, на сегодняшний день я тоже этот вопрос, честно говоря, отложил в сторону, поскольку нам необходимо провести в первую очередь инвентаризацию вообще жилого фонда Абхазии, потому что, например, четко мы не знаем, вот я, например, не знаю, да, что касается жилого фонда, то есть где можно будет, потом кадастровую политику, то есть где можно будет строить жилье, к примеру, в каких районах, как это будет все осуществляться. Вопросов, откровенно говоря, очень много на сегодняшний день. Поэтому на данном этапе я считаю, что вопрос продажи недвижимости, он сегодня
немного не актуален. Вот после проведения всех вот этих процедур и понимания, разъяснения населению, какие от этого будут плюсы, какие будут минусы, когда мы сможем внятно объяснить нашему народу, который беспокоит этот вопрос, вот тогда после этого уже можно будет проводить какую-то определенную политику государственного уровня. У вас еще есть время? Ну, я всегда, видите, коротко, четко стараюсь ответить на вопросы. Спасибо большое. Константин Андреевич, этот же вопрос адресован вам. Да, спасибо. Ну, я тоже считаю, что это очень сложный вопрос. Наш народ относится с опасением к этому вопросу, потому что это может привести к тому, что мы снова будем 17%, может быть еще меньше. Да, может быть какое-то оживление экономики будет, может быть какой-то рост деловой активности будет, но это не стоит того, чтобы мы теряли свою национальную идентичность. Вот. Поэтому я тоже сказал бы, что я против, но в то же время я полностью закрыт, и от этот вопрос мы не можем. Мы не можем отказаться от интеграции, мы не можем полностью закрыться в своей скорлупе. Нам все равно придется какие-то встречные шаги делать, но это должно быть вырабатываться вместе с обществом, находить какие-то взаимоприемлемые решения, но всегда помнить, что это важнейший вопрос для населения Абхазии, для будущих поколений, чтобы мы не нанесли урон вот такими действиями не только нынешнему поколению, которые даже сегодня не могут в наших условиях приобрести жилье, а мы можем сделать так, что будущим поколениям тоже не будет перспективы приобрести жилье в Абхазии нашим гражданам. А то, что это, как сказал Ирас, что это связано еще и с гражданством, то это вообще ни в какие ворота не лезет. Надо это, конечно, сразу разграничить, это приобретение жилья и гражданства. В целом я отрицательно отношусь к продаже граждан, то есть продаже недвижимости иностранным гражданам. У вас еще минута 45 секунд. Нет, достаточно. Я хочу вам объяснить. Вы друг другу задали вопрос, ваше время эфирное истекло, а кому не задавали вопрос, получается, они достали вопрос и ответили. К сожалению, я не могу, к сожалению, вы друг другу задали вопрос, использовали эфирное время, а те, кому вопросы не достались, они достали, значит, вопрос и ответили. Время у нас следующее. Например, на электронную почту нам поступил вопрос, и этот вопрос, естественно, для вас всех. Пишет Джопо Алан Бесланович: как вы относитесь к тому, чтобы узаконить добычу криптовалюты? Приступайте. Не совсем понятно, что означает узаконить. Мы все знаем, какая у нас ситуация в энергетике, что нам не хватает дома осветить и людей обогреть. То есть в этом плане была же попытка узаконить майнинг. Мы знаем, чем это закончилось. Это в разы ухудшило ситуацию. Вопрос энергетики стал одним из острейших. У нас вопросы уже там, чуть ли о денационализации нашей энергетики, наверное, сами процессы, если когда граждане Абхазии играют на рынке криптовалют или майнят за границей, возможно, надо эти процессы, чтобы они облагались налогом, все эти вещи провести. Но, опять же, у нас в стране нету ни электронного правительства, ни электронного документа оборота. Я не знаю, насколько мы можем это контролировать. Вряд ли мы это сможем проконтролировать. А так, узаконивание майнинга привело нас к краху практически национальной энергетики. Мы все живем в режиме без света, по несколько часов. То есть это
провальная была попытка, конечно, эти вещи, пока мы полностью не обеспечим наше население энергетикой, конечно, к этому возвращаться вообще не стоит, а проследить какие-то биржевые вещи, там, на каких-то биржах, может, кто-то играет. Это все очень тяжело в наше время, тем более с уровнем наших институтов, с уровнем, ну, я думаю, это невозможно, в принципе. У вас еще 19 секунд. Можем передать слово? Да, передаем, конечно. Ну, вопрос, на мой взгляд, ответ на такой вопрос очевиден. Мы пока еще не разобрались с проблемой в энергетической сфере. Мы не определили вопрос дифференцированного подхода, мы не определили вопросы собираемости за электроэнергию, мы не определили взаимоотношения вообще со своими абонентами, мы не определились с обоснованностью тарифов. И в данном ключе, считаю, вообще нецелесообразно говорить о легализации майнинга криптовалют. И здесь очевидно для всех абсолютно очевидны эти последствия в виде... Мы все живем в условиях энергодефицита, и сейчас вот сегодня тоже мы читаем и видим, что у нас включаются определенные графики энергодефицита, там ревейерные отключения и так далее. Поэтому однозначный вопрос, пока вообще, да, понятно, да, мир весь занимается цифровизацией, некоторые страны пошли по пути принятия электронных валют своих и так далее, но эта область пока для нас закрыта. Я считаю, что мы не готовы рассматривать в таком ключе без решения глобальные вопросы электроэнергетики. Спасибо большое, Растер Рамзанович. Ваше мнение по этому вопросу? Да. Рената, ну, у меня мнение тоже однозначное касаемо майнинга на сегодняшний момент. Эта тема должна, на мой взгляд, ввиду энергодефицита, который у нас образовался в стране, закрыта. Более того, у нас, вы знаете, что большие проблемы с инфраструктурой энергетической. Мы знаем, что у нас практически на 85% изношены сети. У нас большие проблемы с трансформаторными подстанциями, с опорами электропередач. То есть наша инфраструктура не готова к тому, значит, и тому свидетельством энергодефицит, который у нас в стране, еще раз повторюсь, к тому, чтобы заниматься майнингом в республике. Вместе с тем, если, конечно, вот до этого правительство обозначило такой момент, что если будет создана какая-то зона, условно говоря, приграничная, допустим, около границы на территории Гагарского района, да, на Псол, и будет запитана с территории Российской Федерации прямо в эту зону, да, и там будет определенная плата и так далее, вот тогда можно будет этот вопрос рассмотреть. Но в той части, в которой мы сейчас находимся, я думаю, что это, очевидно, нецелесообразно вообще. Спасибо большое. Ваше мнение, Рауль Валерьевич, по этому вопросу? Задайте еще раз вопрос, как он звучит. Сейчас я вам повторю. Как вы относитесь к тому, чтобы узаконить добычу криптовалюты? Парламент принял запрет, и правительство в том числе тоже, на добычу криптовалюты. У нас в Уголовном кодексе прописано за незаконное подключение к электрическим сетям уголовная ответственность. Значит, ну давайте теперь, есть время, и мы поговорим об этом. Это инвестиции. Если бы мы смогли бы на наших реках, в местах, где эта возможность есть, установить и построить мини-ГЭС, тогда то там можно разрешить. Никаких проблем не вижу. Это налоги, это определенные поступления в бюджет, но только не к сетям нашим сегодняшним. Конечно, они разбиты, конечно, они в таком состоянии, в котором ни о каком дополнительном подключении каких-то аппаратов быть речи не может. Но в целом рассматривать это, я думаю, что можем. Но только в том случае, если мы привлечем инвестиции,
Вот здесь, опять же, это же долгие деньги, это длинные деньги, это защита инвесторов. Это защита инвесторов, и они должны понимать, что построив здесь мини-ГЭС, вложив такие огромные деньги, государство несет за это ответственность, при этом добавляются мощности, электрические мощности. Ну, восстановить мини-ГЭС, вы знаете, там их порядка там, 10 или 15 было по всей территории Абхазии. Но опять же, вот это вопрос развития и инвестиций. Пускай майнинг-аппараты там ставят, какие-то другие там подключают там, предприятия, такие мини-предприятия и так далее. Такие мы возможности ограничивать не должны, но не в действующую сеть. Здесь действуют жесткие, четкие ограничения. Поэтому максимальная борьба, максимальное, значит, изъятие вот, этих аппаратов. И на границе контроль на ввоз этих аппаратов. Пока так. Но на перспективу надо об этом думать. Это хорошая возможность пополнить наш бюджет. Спасибо большое. Дмитрий Александрович, ваше мнение по этому вопросу, как вы считаете? Ну, Рената, во-первых, я согласен со всеми спикерами. У нас все энергосети и вообще все энергетическое хозяйство находится в аварийном состоянии. Прежде всего подключение, конечно, к сетям майнеров криптовалют, конечно, не может и идти речи, да, об этом. Но мы сколько угодно можно об этом говорить, конечно, но по факту мы все знаем, что эти устройства, они работают. Да, и прежде всего из этого нужно исходить. Исходить нужно из того, что мы можем сделать, как можно решить проблему. Да, мы знаем то, что есть факты, когда приходят к сельчанам, забирают по 2-3 машинки. Конечно, это незаконно, но вот я согласен с Ирастом, да, но людям нужно предоставить альтернативу без подключения к общим сетям. Есть коммерческий свет. В пограничной территории, рядом с Российской Федерацией, можно брать электроэнергию коммерческую. И всех абонентов, да, у которых стоят эти криптомашинки, всех их направлять туда. И тогда мы нагрузку снимем. Конечно, государство должно с этим бороться, понятно. Но в любом случае эту проблему мы не можем уже решить около 2 лет. Да? Все равно эти машинки, они стоят, они работают, их забирают, определенный специальный склад на территории Министерства внутренних дел, но проблема не решается. На мой взгляд, проблема должна решаться, когда ты представляешь альтернативу людям. Прежде всего, это коммерческий свет, должен стать дата-центр, это должны быть привлечены инвесторы. Вот Рауль Валерьевич правильно сказал, что это долгие деньги, государство должно оказать поддержку этим людям, чтобы они на площадке построили этот дата-центр, и мы всех владельцев этих машинок, которые добывают криптовалюту, чтобы мы могли перенести туда. Да? И это будет полезно и для людей, они смогут. Это все равно вид бизнеса, по большому счету, и с этим нужно мириться. И государство тоже свои сети разгрузит. Спасибо большое. Константин Андреевич, как вы считаете, стоит ли нам узаконить такой вид деятельности? У нас была бы правильная политика по использованию электроэнергии в Абхазии, мы могли бы сегодня без верных отключений жить. У нас было бы достаточно электроэнергии, и даже мы могли разрешить майнинги. Вот столько электроэнергии у нас в Абхазии выработка. Это я уже говорил, еще раз повторяю, по выработке электроэнергии на душу населения мы стоим на первом месте в мире, опережая Америку, Соединенные Штаты, Швейцарию и прочие страны. Но мы не навели порядок в энергетике, последние 15 лет ничего не сделано, а надо было сделать с тарифами, решить вопрос. Я не говорю, чтобы надо поднять цены. Для социально незащищенных можно было оставить те же самые 40 копеек, но для других категорий населения уже давно надо было поднять тарифы на электроэнергию, установить счетчики, остановить бездумное потребление, когда семья месяц по 3-4 тысячи киловатт тратит, вот, навести порядок, потери у нас огромные в электросетях, и, конечно, еще и удар на это все, установки
1000-1500 майнингов люди установили, государство совершенно не могло их контролировать. Это привело к полному коллапсу нашей энергетики и могло привести к полной ее остановке. Но спохватились, вот эти крупные фермы, слава богу, смогли закрыть. Люди незаконно установили крупные фермы, а основное население сидело по полсутки без света, и дети без тепла, маленькие дети. Сейчас, как Дмитрий сказал, все равно во всех, мы знаем, что незаконно работают. Теневая майнинг есть, там небольшие имеют очень много людей. Жестко отбирать у них, ну, конечно, закон надо выполнять, вот, но мне кажется, надо проработать вопросы, чтобы как-то узаконить. У вас полминуты оставалось, да, завершите да, свою... узаконить Нет, предыдущие этот вопрос, полминуты и оставалось. предложено разные нормальные варианты. Это вот альтернативные энергетику разработать. Вот, например, Сухумгес мы такой пример имеем. Поставить рядом с границей, но во всяком случае такого, чтобы не было, майнер большой или маленький пользовался электроэнергией за 40 копеек. Если мы это будем узаконим, то со всего мира все майнеры приедут к нам в Абхазию. Спасибо большое. Наше время подошло к концу, и сейчас у вас будет возможность обратиться к своим избирателям. Естественно, по очереди у каждого будет такая возможность. Еще раз приветствую. Начинаю? Да, сейчас таймер включится. Еще раз приветствую избирателей. Спасибо за то, что внимание свое и время нас уделили. Я хочу сказать, что в новом созыве парламента, если я туда изберусь, то я буду руководствоваться принципами защиты национальных интересов, защиты интересов и прав простых граждан. У нас огромное количество проблем, в первую очередь это связано с социальной справедливостью, с финансовой дисциплиной, как я это несколько раз здесь говорил. Мы должны перейти на цивилизованные формы политического общения. В парламенте возможно решить очень много вопросов, которые вызывают кризисы на улицах. Приходите все на выборы, у нас достойные все кандидаты, все подготовленные. Делайте правильный выбор. Спасибо. Спасибо большое. Сушилась Растахуп, Атурску, Алхойча. Яха Нехемша и Фидус Нехелстахуп, Армацура из Яхасис, Хайбисша, Апсна, Захчас. Яха Ри, Ара Халачавион, Эйвей Пшамасарука, Хазгуицхо, Псушила, Ахим Чавис. Убрия Тамзара, Штасу, Абхасара. Аԥсуа аиқәырхара ҳазхәыцып, арҿиара ҳазхәыцып, ҳаиҷаҳароуп. Сгәыӷуеит абри абарҭ азҵаарақәа иаҳа инартәааны, ирҵауланы алшара ҳауп ҳәа иара азакәангьы иҟоу иахьа азакәан абызшәа азыҳәан. Уигьы ҳаҵклаԥшны амҩа аҭаны ишахәҭоу ахархәара аҭаны убри зегьы ҳалшаратәы сгәыӷуеит убас. Иҭабуп. Ваше время. Уважаемые сограждане, мы все с вами живем в одной стране и, конечно же, хотим благополучия нашей Родине и благополучия нашим гражданам. Я искренне понимаю, насколько вы устали от наших речей, лозунгов, деклараций, я имею в виду сейчас кандидатов, конечно же. Но поверьте, что за нас нашу судьбу решать не будет никто. По этой причине прошу вас 12 марта прийти на избирательные участки и сделать свой выбор. Спасибо за внимание. Рауль Валерьевич. Спасибо. Я тоже хочу поздравить всех защитников Отечества с сегодняшним днем. Пожелать им удачи, здоровья и спокойной службы. На этом фоне я понимаю, что перед нашей страной стоят очень серьезные вызовы. И нам сегодня нужно сформировать дееспособный парламент, квалифицированный парламент. Для нас это очень важно.
для развития и будущего нашей страны, для совместной работы, мы должны к этому быть готовы. Мы должны уйти от разных противостояний. Нам нужно начать эффективно работать. Это очень важно. Я понимаю, что общая усталость, раздраженность, эмоционально тяжелое состояние, оно присутствует. Но нам надо делать выбор. В России был такой лозунг: «Голосуй сердцем или проиграешь». Я считаю, что этот лозунг нам не подходит. Я считаю, что нам нужно голосовать мудростью и прагматизмом. Спасибо большое. Спасибо большое. Ваше время. Спасибо, Ренат. Реализация планов каждого жителя страны в огромной степени зависит от грамотной, компетентной работы депутатов парламента. Это один из ключевых органов в системе государственной власти Абхазии. Ему принадлежит главная роль в законодательном процессе, в принятии законов, которые имеют высшую юридическую силу, обеспечивают защиту прав и интересов человека. Прошу вас принять участие в предстоящем голосовании, прийти на избирательные участки 12 марта и сделать правильный выбор. Не по просьбам родных, близких и друзей, и не меняя свой голос за новые улицы и дворы, а по воле сердца и разума. Также хочу выразить слова поддержки нашим врачам, которые в это непростое время борются с ковидом. Всем пожелать нашим гражданам здоровья, не болейте. Спасибо. Спасибо большое. У вас 7 минут осталось. 7 секунд? Да. Ваше время. Да. Мое пожелание, во-первых, по проведению этих дебатов, по формату этих дебатов, желательно, чтобы ведущая имела больше влияния а мы не зависели от этого таймера, потому что иногда ставят время, которое совершенно недостаточно, а иногда излишнее время для какого-то вопроса для нас, непрофессионалов. Этот вопрос, мне кажется, надо отрегулировать. Я хочу поблагодарить своих оппонентов за сегодняшний вечер. Хочу поблагодарить нашу ведущую Ренату за сегодняшний вечер. А к своим избирателям я обращаюсь следующими словами. Это избиратели 6-го округа. Дорогие друзья, приходите на выборы, делайте свой выбор. Любой ваш выбор будет правильным. Спасибо большое. Спасибо большое, кандидаты в депутаты от 6-го Центрального округа, что вы сегодня пришли к нам в студию, приняли активное участие. На этом мы с нашими телезрителями прощаемся, но завтра в этой студии, в это же время, появятся кандидаты от 26-го округа Дранский и 13-й округ Гагарский городской 2. Всем спасибо, всем до свидания. Легких выборов.